Знаете ли вы, что на сегодняшний день огромное количество людей в мире больны диабетом, либо приближаются к диабету или преддиабету? Хорошая новость заключается в том, что продукты, о которых я собираюсь вам сегодня рассказать, это те продукты, которых следует избегать, если вы хотите предотвратить или обратить вспять как диабет, так и преддиабет. Диабет второго типа и преддиабет – это метаболические заболевания. И давайте разберемся, что это значит. Метаболизм – это некое изменение или трансформация. Вы наверняка слышали фразу «ты то, что ты ешь». И это не пустые слова. Одна часть пищи, которую вы едите, превращается в энергию, а другая часть служит строительным материалом для новых клеток и тканей. Но некоторые люди неправильно понимают это выражение и думают, что любые жиры, которые мы едим, преобразуются в жир на нашем теле. И если мы наберем кучу жира, то начнем страдать ожирением, и у нас будет диабет второго типа, потому что эти два состояния напрямую связаны. Но на самом деле это слишком упрощенно. Посмотрите на этих коров. Целыми днями они пасутся на поле и едят траву. И если бы корова стала тем, что она ест, то внутри нее мы бы обнаружили пучки травы. Но это не так, потому что корова усваивает эту траву и преобразовывает ее в мясо. То же самое касается людей. Большая часть жира на вашем теле образуется не из жиров, которые вы съели. Метаболическое здоровье – это когда ваше тело может принимать субстрат или сырой материал. И по большей части это жиры, белки и углеводы, и если у вас хорошее метаболическое здоровье, то вы можете взять их и превратить в новые ткани и энергию. Но метаболическое здоровье – это континуум, и организм людей по-разному справляется с этой задачей. Таким образом, если наш организм сбалансирован, если у нас есть метаболическая гибкость и мы не разрушили и не износили наши метаболические механизмы, мы можем усваивать почти любую комбинацию продуктов, по крайней мере какое-то время, и производить ткани и энергию. Если же мы питаемся несбалансированно и потребляем слишком много одного из этих соединений в течение длительного времени, то это приведет к серьезным последствиям. При диабете акцент следует сделать на углеводах, потому что именно углеводы повышают уровень глюкозы в крови и запускают инсулин, который является корнем проблемы. Существует 4 основных причины инсулинорезистентности и диабета второго типа. И первая из них – это перегруженная печень. Это происходит, когда мы употребляем слишком много веществ, с которыми может справиться только этот орган. Из-за этого печень становится токсичной, она истощается, и в итоге мы получаем жирную печень. Это создает почву для резистентности к инсулину. Вторая причина – это употребление большого количества глюкозы, которая повышает уровень сахара в крови и запускает инсулин. А когда у нас высокий уровень инсулина в течение многих лет и десятилетий, клетки становятся десенсибилизированными, что является показателем инсулинорезистентности. Третья причина – это воспаление, которое также способствует резистентности к инсулину, оно снижает чувствительность рецепторов. Воспаление вызывают такие продукты, как сахар, зерно и растительные масла. Мы получаем избыток омега-6 жирных кислот, что изменяет способность нашего организма регулировать воспаление. И номер 4 – это стресс. Стресс повышает уровень кортизола, а кортизол, в свою очередь, повышает уровень сахара в крови, что влечет за собой повышение уровня инсулина. Это даже немного похоже на употребление большого количества углеводов. Но кроме того, стресс способствует возникновению определенных воспалительных сигнальных молекул в организме. А теперь давайте разберемся, какие продукты не стоит употреблять при диабете. Номер 10 в списке – это фрукты и ягоды. Это одни из самых спорных продуктов. И многие люди считают их неприкосновенными, ведь мы не можем говорить плохо об этих продуктах, мы привыкли к тому, что они считаются полезными. На самом деле их нельзя уравнивать. В первую очередь нужно понимать, какие виды могут быть полезными, а какие нанесут нам вред. Итак, ягоды – это лучший вид, потому что они богаты клетчаткой, питательными веществами и содержат мало сахара. Затем обычные фрукты, такие как яблоки, вишни, апельсины и так далее.
Тропические фрукты будут слаще, это ананасы, бананы, манго. А еще у нас есть консервированные фрукты, которые подверглись обработке, что не очень хорошо. У них часто удаляют кожуру, в которой содержится много клетчатки, и их консервируют во фруктовом соке или даже сиропе, который содержит огромное количество сахара. Таким образом, мы идем от лучшего к худшему. Хуже всего будет фруктовый сок, потому что здесь у нас есть только сахар, разбавленный с водой. Удалена вся клетчатка и разрушены все клетки, поэтому сахар, готовый к быстрому усвоению, просто плавает в воде. Какие же из этих фруктов и ягод мы можем съесть? Это напрямую зависит от того, где мы находимся на этом спектре метаболического здоровья. Если вы полностью здоровы и вы очень чувствительны к инсулину, чем может похвастаться примерно 10% населения, то вы можете есть любые из этих фруктов и ягод в небольшом количестве. В идеале, конечно, вам лучше есть поменьше тропических и консервированных фруктов. И вы даже можете периодически пить фруктовый сок, при условии, что вы выжимаете его сами, тогда это будет очень питательно. Пастеризованный фруктовый сок из магазина, само собой, лучше не пить, потому что в нем почти не осталось питательных веществ. Но если мы говорим о диабете второго типа, то важно понимать, что вы далеко не на зеленом конце спектра. Вы даже не приблизились к середине, вы находитесь на стороне плохого показателя метаболического здоровья. Вашему организму будет трудно переносить любое количество сахара. Это означает, что лучшим для вас вариантом будут ягоды, потому что в них очень мало сахара и очень много клетчатки. Но всего остального вам лучше избегать, и фруктовый сок для вас на самом деле ничем не лучше Кока-Колы, это все тот же сахар в воде. Следующая худшая пища для диабетика – это крахмал, поскольку крахмал превращается в глюкозу. Сюда относится все, что сделано из пшеницы или кукурузы, например, хлеб, крекеры, вафли, макароны или печенье. Требуется всего несколько минут, прежде чем эти цепочки глюкозы начали распадаться на отдельные молекулы глюкозы, и уровень сахара в крови повысился. И то же самое относится к таким вещам, как рис, бобы и картофель. Они по большей части состоят из крахмала. Это означает, что они очень быстро поднимут уровень сахара в крови и начнут запускать инсулин. Но в чем разница между сахаром и другими формами углеводов? А в том, как они влияют на печень. Допустим, мы съедаем 100 калорий глюкозы, например, картошки или риса. Тогда 20% или 20 калорий пройдут через печень, а 80% усвоятся остальными частями тела. Потому что каждая клетка вашего тела может использовать глюкозу. Это самая фундаментальная энергетическая молекула. И ее воздействие на печень на самом деле еще меньше, потому что большая часть глюкозы, проходящей через печень, будет переупакована в гликоген, поэтому печень фактически сожжет пару процентов от этой глюкозы, и метаболическая нагрузка будет очень маленькой. Давайте сравним это с чем-то вроде алкоголя. В данном случае печень должна позаботиться о 80%, то есть о подавляющем большинстве. Совсем немного сожжет мозг, поджелудочная железа, желудок и еще немного выйдет через почки. Как видите, это создаст огромную нагрузку на печень. А теперь давайте посмотрим на фруктозу. Для фруктозы это число составляет все 100%. В организме нет другой клетки, которая могла бы что-то сделать с фруктозой, поэтому вся фруктоза, которую вы потребляете, должна метаболизироваться в печени. А если мы посмотрим на сахар, который на 50% состоит из глюкозы и на 50% из фруктозы, то мы получаем 60% нагрузки на печень и 40% на организм. Но есть кое-что, что многие люди упускают из виду и неправильно понимают. Давайте еще раз вспомним про спектр нашего метаболического здоровья. Если вы находитесь на зеленом конце спектра, и если представить, что вы жили примерно 100 лет назад, когда у вас еще не было так много сахара, и вы ели рис и картофель, а затем много работали в поле, то вы бы были очень чувствительны к инсулину, и вы могли бы переносить большое количество глюкозы, вы могли бы есть ее весь день, потому что вы собираетесь ее сжечь. Однако, если вы находитесь на нездоровой стороне спектра инсулинорезистентности, то дела обстоят иначе.
Многие люди утверждают, что вы можете вылечить диабет с помощью большого количества углеводов. Но как только вы сломаете свой углеводный механизм, любая форма глюкозы, вероятно, будет очень трудной для вашего тела. Скорее всего, это действительно испортит вашу ситуацию с уровнем сахара в крови и вашим инсулином. Таким образом, человек, чувствительный к инсулину, может справиться с большим количеством глюкозы и даже нормально усвоить алкоголь, фруктозу и сахар. Но диабетику нужно избегать всех этих категорий. И это объясняет, почему номер 8 в списке – это продукты с низким содержанием жиров. И я не говорю сейчас о вещах, которые являются нормальными, цельными продуктами, которые содержат немного натурального жира. С ними вообще все в порядке. Я сейчас говорю об упакованных, обработанных пищевых продуктах и о тех типах продуктов, которые раньше содержали жир, а теперь его там нет. Итак, если в этих продуктах меньше жиров, то они либо естественно насыщены крахмалом, либо из них искусственно убрали жир. И теперь, чтобы сделать продукты более привлекательными, нужно добавить что-то, что придаст вкус с помощью сахара и химикатов. Хорошим примером будет обезжиренный фруктовый йогурт. Из него убрали жир, положили немного фруктов и добавили кучу сахара, чтобы сделать его вкусным. Таким образом, маленькая упаковка йогурта становится больше похожа на полбутылки Кока-Колы. Другое дело хлопья, которые от природы могут быть с низким содержанием жира и высоким содержанием крахмала, но в хлопья также добавляют много сахара. Так, например, хлопья для взрослых могут содержать 25% сахара, а хлопья для детей до 50% сахара поверх крахмала. Другим примером является майонез, который отличается высоким содержанием жира. И если люди делают что-то похожее на майонез, но с меньшим количеством жира, то им приходится добавлять в него кучу химии. И то же самое верно для заправок для салатов. Если из них удаляют масло, теперь нужно добавлять кучу сахара и химикатов. Что приводит нас к номеру 7, а именно заправкам для салатов, соусам и приправам. И очень часто такие товары рекламируются как не содержащие чего-либо. Здесь нет жира, глютена или кукурузного сиропа с высоким содержанием фруктозы. Нам очень долго внушали, что определенные вещи плохие, а потом нам говорят: смотрите, этот продукт не содержит этих плохих вещей, и начинают рекламировать его как здоровую пищу. Но всегда помните, что то, что эти продукты не содержат определенных вещей, еще не делает их полезными. И очень часто обезжиренные заправки содержат от 15 до 30% сахара. В большинстве магазинов здорового питания вы можете найти целую стойку, посвященную протеиновым батончикам. И некоторые из них действительно полезны, они содержат в основном орехи и другие полезные вещества. Но многие из них довольно сладкие. Конечно, есть те, в которых используются достаточно полезные заменители сахара, но во многих по-прежнему используется только сахар, и до 30-40% калорий приходится именно на него. И тут начинается самое интересное. Содержащийся в них сахар не всегда называют сахаром. Здесь нужно быть очень внимательным. Ведь есть другие названия, например, нектар агавы. И если вы не знаете, что это такое, вы можете подумать, что это хороший батончик. Вот примеры из других названий. Ячменный солод, обезвоженный сок сахарного тростника, сладкая сорга или сироп из коричневого риса. Так что не обманывайтесь, все эти и множество других названий просто означают сахар. Следующие худшие продукты для диабетиков – это пирожные и печенье. И вы, конечно же, про это знали, но сейчас вы понимаете почему. Потому что они в основном состоят из сахара и белой муки, и если вы печете их сами, вы можете добавить немного хорошего масла. Но если они куплены в магазине, то вы будете есть в основном растительные масла, которые были подвергнуты обработке, и они содержат очень много омега-6.
И хотя большинство людей больше обращают внимание на калории и на жир, обеспечивающий большую часть этих калорий, мы должны понимать, что жиры в здоровой форме – это хорошо. А вот сахар и жиры одновременно нанесут вред, потому что жир очень насыщен, он обеспечивает стабильный уровень сахара в крови. И если вы едите только жир и овощи, то вы сжигаете жир. Но если вы едите сахар, вы будете производить инсулин и засорите печень, и вы не сможете сжечь жир, потому что тело будет слишком занято сжиганием жира, который превращается из сахара в жир. Номер 4 в списке, которого следует избегать, это конфеты, и это еще немного хуже. Если вы едите темный шоколад, то это неплохо, но это при условии, если вам удается сдерживать себя в его потреблении. Лучше всего выбирать шоколад с не менее чем 70% содержанием какао, тогда это не нанесет большого вреда. Молочный шоколад, само собой, содержит огромное количество сахара. Есть также несколько положительных моментов. Например, есть бренды, которые производят шоколад с использованием эритрита, стевии и монах-фрукта. Эритрит – один из наилучших. Около 95% усваивается очень быстро и совсем не портит пищеварительный тракт. Но вот эти вот 5% по-прежнему попадают в пищеварительный тракт к вашим кишечным бактериям, что может привести к вздутию живота и другим проблемам, особенно если у вас есть чувствительность. Все остальное, что вы сейчас видите на картинке, будет содержать от 50 до 100% сахара, и вдобавок к этому вы получите много химикатов, искусственных ароматизаторов и искусственных красителей. Третья худшая вещь для вашей печени и диабета – это алкоголь, и большинство людей само собой про это знают, потому что все мы слышали об алкоголизме и заболеваниях печени. Небольшая порция время от времени не является проблемой, но чем больше доза, тем больше это отравляет организм. Я не рекомендую вам это делать, но если вы все равно будете выпивать, то тогда вам лучше всего выпивать дистиллированные напитки, такие как виски, бурбон, водку, джин, коньяк или ром. В дистиллированных продуктах есть только часть алкоголя, поэтому вы получаете около 16 граммов алкоголя, что достаточно плохо, но по крайней мере вы не получаете фруктозу и глюкозу, чтобы усугубить ситуацию. Ваш следующий лучший вариант – это сухое белое или красное вино. Оно по-прежнему содержит тот же алкоголь, но в нем есть немного сахара – 1 или 2 грамма. Поэтому, если мы усредним его, грубо говоря, вы получите 1 грамм фруктозы и 1 грамм глюкозы, так что это несущественно. Дальше будет пиво. То же количество алкоголя на стандартную порцию. В одном пиве будет больше, в другом чуть меньше, но вы не получите фруктозы вместе с этим, потому что пиво не сладкое. Но вы получите углеводы, и эти углеводы, само собой, превратятся в глюкозу. Поэтому в среднестатистическом пиве может быть 5 или 6 граммов, а в некоторых видах даже 13 или 15. Таким образом, в среднем вы, вероятно, получаете 10 граммов глюкозы из пива. Это не приведет к прямой закупорке печени, но выработает некоторое количество инсулина, который немного нагрузит систему. Большинство людей действительно любят выпивать, а особенно зависимые от сахара любят пить смешанные напитки, из которых вы получаете не только алкоголь, но и около 15 граммов фруктозы и 15 граммов глюкозы, потому что во многих сладких напитках содержится 30 или даже 40 граммов сахара на одну порцию. Таким образом, нагрузка на печень при приеме смешанных напитков более чем удваивается, чем если бы вы просто пили дистиллированный спирт или сухое вино. И второй худшей пищей для диабетиков будет сироп агавы. И здесь мы вступаем на спорную территорию, потому что это должно быть здоровой пищей, и мы находим это в магазинах здорового питания. На нем написано, что это полезно и что в нем есть органика. Нас заставляют думать, что это действительно полезный продукт. На нем также написано низкий гликемический индекс. Но то, что на самом деле происходит, так это то, что агава на 75-90% состоит из фруктозы. Это 100% сахар, это кукурузный сироп с высоким содержанием фруктозы, и поэтому он по сути является ядом для печени.
Опять же, если вы метаболически здоровы и используете чайную ложку или 2 в день, это действительно полезный подсластитель. Но если вы находитесь на нездоровом конце метаболического спектра, то это худшее, что вы можете съесть. И самое худшее, что может сделать диабетик, это пить сладкие газированные напитки. И хотя в наше время мы все по большей части знаем, что газировка это не очень хорошо, многие люди по-прежнему думают, что спортивные напитки полезны, а энергетические напитки дают нам энергию. Но что их объединяет, так это то, что они полны сахара или кукурузного сиропа с высоким содержанием фруктозы, или и того, и другого. И самая большая проблема заключается в том, что, как вы могли заметить, очень легко выпить большое количество этих напитков. И все из-за фруктозы. Фруктоза не подавляет грелин. Обычно, когда мы едим что-то, даже если это будет крахмал, это подавляет грелин, который является гормоном голода. Но этого не происходит с фруктозой, потому что фруктоза не оказывает сигнального воздействия на грелин, и поэтому мозг не распознает, что вы что-то съели. Таким образом, вы приняли кучу субстрата, который создает метаболическую нагрузку на вашу печень, но ваш мозг не был проинформирован об этом. Вдобавок ко всему, эта штука сладкая, что оказывает наркотическое воздействие на мозг. Поэтому вы пьете все больше и больше, а ощущение сытости не приходит, и вы не можете остановиться. Если вам понравилось это видео и вы хотите узнать, как улучшить здоровье или как на самом деле работает наше тело, то не забудьте подписаться и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые ролики. Всем огромное спасибо за просмотр!